Усім привіт! Ви на каналі Святуха. А ми прийшли на шаховий турнір. Це другий рік поспіль. Шаховий кубок міста Бровари приходить в торгівельному центрі Термінал на другому поверсі. Концерт Холм. Ходімо, заглянемо всередину. Торчиха Илья Григорьевич. Это, мне кажется, лучший, который из есть в Украине. Мне кажется, это более бедственная история, я ее видел, поэтому я работаю долго с ним. Да, я хотел бы дать ему микрофон, чтобы он озвучил, так сказать, рекламу турнира, какие-то нюансы, может, по правилам. Значит, я знаю мою швейцарскую систему, девять уровней контроля времени, 10 плюс 5. Никакие перерывы у нас не компонированы, иначе мы тут 6000 не, не закончим. Дуже за що в цьому турнірі приймають участь. Як дорослі, так і діти. Тому навіть ті, кому не виповнилося 10 років, дають виклик майстрам спорту, гросмейстрам. Звичайно, поставити мат їм буде нелегко, Але ж варто спробувати. Международный мастер спорта Артем Умель. В прошлом году он ездил в Румынию и выбрал там третье место. Также он чемпион Киева 2017 года. место занял Селецкий Иван. Иван. Второе место Гришко, в категории 2004 и моложе занял Гришко Виталий. За первое место в категории 116 лет и на 2004 год и моложе в Кубке занял Луцко Артем. для деток до 10 лет это 2009 год ему плохо и третье место в этой категории заняла заняла Заканская софия второе место в категории до 10 лет занял ромасяк антон занял идок Даниил. Первые три турнира занял первое место именно человек. Мы его поздравляем в этот раз. Второе место занял Международный занял... Рожкент, Спартак Высочин. Занял... Обладателем четвертого кубка Броваров 2019 года является международный мастер Сергей Павлов. Первое место среди броварских шахматистов занял Амелия Артем. Второе место занял Паярка Сергей. Третье место среди броварских занял наш заслуженный тренер, нарожжный Типонец Анатолий Николаевич. Шахи, тому що вони допомагають концентрувати увагу, всювалі пам'ять, волю до перемоги. Про якусь можна говорити безкінечно. Тому не боріться, беріть шахи та грати зі своїми дітьми. До нових зустрічей! підписуйтесь, ставте лайк!